Всем привет! Сегодня я хочу вам рассказать про использование горячих клавиш в программе. Для того, чтобы быстро работать в программе, вам нужно выучить горячие клавиши для того, чтобы можно было переключать инструменты, и это у вас не занимало времени, чтобы вам не нужно было перетаскивать курсорный инструмент, выбирать инструмент. Используем горячие клавиш в значительной степени экономит время. При этом с помощью горячих клавиш можно выбирать не только инструменты, а еще и использовать их для вызова команд. Таких как вернуть, например, Ctrl-Z, выделить все, Ctrl-A, ну и другие клавиши. Список горячих клавиш вы найдете по ссылочке под видео. Как выучить горячие клавиши? Самое сложное – это заставить себя начать их учить. Вы не сможете выучить горячие клавиши по бумажке. Это можно сделать только в процессе работы. Самым простым способом является следующее. Если вы не помните горячую клавишу, то вы наводитесь на инструмент, смотрите горячую клавишу, находите ее на клавиатуре и нажимаете. Через какое-то время вы запомните значение клавиш, но не будете еще помнить, где они находятся на клавиатуре. Через еще какое-то время вы уже запомните нахождение этих клавиш на клавиатуре и будете легко переключаться. Самое главное, что вы должны сделать, это никогда не убирать левую руку с клавиатуры. Она всегда должна быть готова для того, чтобы быстро переключать клавиши. Вот такое... Простое, в общем-то, действие вам поможет сэкономить много времени. На сегодня все. Всем спасибо. До встречи в следующем видео.